Сегодня я хочу показать, что у меня вот сейчас происходит. Сейчас я открою окно. Наверное, он ушел уже. Где этот Барсик? Похоже, что он ушел. Ребят, я хочу вам сказать, что у меня есть кот, который, он просит нас есть, еду просит жрать. Вот, кости я ему давала, вот там 2 брюшки костей. Короче, у меня он всегда вот сюда приходит, сейчас, наверное, вечером или не знаю, когда придет. Сейчас придет. Сейчас я закрою окошко. В прошлый раз, когда я снимала видео, я сейчас выставлю, это называю, это про котов, это котов. У меня будет уже 3-й канал тоже, и называется Котик Кити. Я буду снимать про этого котенка, я хотела сказать, и буду, короче, да, в этого котенка смотреть, как мы его, кушать даем, короче, пить. Да, это будет мой, короче, 3-й канал. У меня же, смотрите, у меня вот тот канал, Кукломания. У меня канал Ника Котик, я уже сказала вам. То есть не Ника Котик, а Котик просто. И вот Танцуй с нами. Вот. Тоже на них 3 канала, подписывайтесь. Я сейчас снимаю первое видео. Если хотите посмотреть видео, которые Кукломания, приходите вон там. Вот там будет такое видео, и посмотрите его. Что, ребят, всем пока-пока. И у нас будет уже 3-й канал Ника Котик. И не забудьте подписываться на мой канал, ставьте много-много лайков и жмите на колокольчик, чтобы узнать мои все новые видео. Всем пока-пока. Вам огромный поцелуйчик, подписчики.